а черти точно водятся в воде. С одним из них была знакома лично. Он носил водоросли в бороде и по-французски говорил отлично. О бытие мы говорили с ним и обнаружили единство взглядов. Черт мучился и был любим, и говорил, что большего не надо. Черт был предусмотрителен и мил, не задавал коварные вопросы. И сам с французского мне все переводил, смахнув слезу с горбинки носа. Направо... Прошу прощения. Чертовская улыбочка его сведет с ума любую королеву. В отличие от друга своего, давно он перестал ходить налево, направо. Трудно было повернуть, а путь прямой ему чертовски нуден. И так тупик, и кашель душит грудь, когда осточертели люди. Я очень горд, что черт, он в общем мне не брат, но все же в друзья его пишу я смело. Когда помру и заявлюсь я в ад, он проследит, чтоб зря не подгорело. И чувствую, не ангел я уже, а нас чертей вдвоем, пойди, пройми-ка. Напрасно ждут всегда на стороже и рыщут побережье Манжелики. Чертовское содружество чертей порой дары чудесные приносит. Жаль мне нереализованных идей. Да и когда? Уж на пороге осень. Спасибо. Новый старейшина. Я не верю старейшине. Мир не может быть настолько маленьким. Деревня растет, и скоро мы будем падать с края мира, что скрыт за лесом. Пройдя через запретную чащу, я обессиленный уснул на опушке. Край был рядом. Меня разбудило солнце, поднявшееся из-за зубцов далеких гор. Я прозрел. До края еще далеко.